Всем привет, друзья! У нас сегодня короткий репортаж про автомобиль КамАЗ-4308 и исполнение полнокомплектного рефрижератора для перевозки фармацевтических препаратов с максимальной степенью защиты. Погнали! К нам повторно обратился клиент, который занимается производством медицинских препаратов. Сами знаете, что для фармацевтики очень важно соблюдение температурных условий круглый год с максимальной степенью защиты. Поэтому, определившись, что нам нужна машина с полной массой до 12 тонн, чтобы не попадать под ограничение Платона и вес на МКАД, определившись, что нам нужно перевозить 15 европалет груза и определившись, что нам нужна грузоподъемность примерно 5-5,5 тонн, мы перебирали некоторое количество вариантов и в оконцовке остановились по жесткому требованию самого клиента на модификации базового шасси КамАЗ-4308. Базовое шасси КамАЗ-4308, конечно же, уже давным-давно вам знакомо. Огромное количество роликов, обзоров. Даже 4 года назад мы снимали вам автомобиль, который мы собирали для питерского клиента. Там большое количество обзоров, комментариев. Вот все то же самое за эти 4-5 лет в автомобиле не поменялось. Единственное отличие, которое мы здесь в этом шасси взяли, это шасси в исполнении с задней пневмоподвеской. КамАЗ-4308 в таком виде остается неизменным долгие годы. Под кабиной устанавливается турбированный дизельный двигатель, лицензионный американский Cummins, и это неплохо. Его мощность 250 лошадиных сил и его объем 6,7 литра. В паре с ним работает немецкая лицензионная коробка марки ZF. Она у нас шестиступенчатая. Колесную базу, которую мы взяли за основу, это то, что КамАЗ делает в максимальном исполнении. Мы не сильно любим влезать в конструкцию, удлинять, разрезать, наращивать, если только это в рамках допустимого. Но вы прекрасно знаете такого блогера, как Владимир, канал Катит, который эти КамАЗы удлиняет до неимоверных размеров, больше 8 метров. Мы стараемся таким не заниматься. Несмотря на то, что снаружи он не меняется, внутри, конечно же, он старается следовать всем современным требованиям про безопасность. У нас с вами здесь на шасси присутствует и АБС, и система курсовой устойчивости. И это очень важно. Наше базовое шасси КамАЗ-4308 имеет заводскую приставку индекс 3063. Помимо прочего, что мы перечислили, здесь также на задней части установлен фаркоп и пневмоэлектровыводы. А это означает, что вы можете использовать ваш автомобиль в составе автопоезда. На правой части нашей рамы располагается вот такой небольшой инструментальный ящик. Он пластмассовый, запираемый, но ввиду того, что здесь есть еще огромное количество свободного места, либо ящик можно было сделать побольше, либо вам придется размещать здесь еще один. Запасное колесо полноразмерное, бак для мочевины. Здесь у нас прячутся аккумуляторные батареи, 2 штуки, бортовая сеть у нас с вами 24 вольта. Прицеп полной массой 8 тонн. Базовое шасси с полной массой 11990. Если брать развесовку по осям, то на заднюю приходится 7,5 тонн, на переднюю 4,5 тонны. Но, естественно, устанавливая сюда тяжелый изотермический фургон, автономную холодилку, то здесь можно рассчитывать на нормальную, реальную, полезную грузоподъемность примерно 5 тонн. Что касается внутреннего исполнения кабины, то с годами картина не меняется. Вы, наверное, уже видели много раз, сами щупали, кто-то ездит. Поэтому очень хотелось бы, чтобы внутри для водителя что-то поменялось, что-то улучшилось, а не был вот эти ручки, как на старых Нивах, вот эти механические стеклоподъемники. Ну, уже уже можно было. Вот ручка, смотрите, хоп, она неровно стоит, там, хоп, подошел, починил сразу, понимаете? Вот, все. За что бы ты ни схватился, сразу можно в КамАЗе или сломать, или починить. Сиденье водителя у нас подрессоренное, слава богу, хорошо. Торпеда, вот как она была, вот в таком никаком исполнении, вот она в таком никаком исполнении, в принципе, и остается. Вот так, раз, и на месте.
Ну, мужики не дадут соврать. Вот все как было, все так же и есть. Те же кнопки 40-летней выдержки, те же переключатели, печки. Вот это вот. Вот, можете обратить внимание, что печка у вас работает даже когда в замке зажигания отсутствуют ключи. Так что, господа, вот. Хотелось бы, чтобы кабина внутри тоже была изменена, утеплена, потому что мой водитель перегонял это шасси с Татарстана, с набережных Челнов, попал как раз таки, когда на улице было где-то там минус 4, минус 5 градусов. Шпечка здесь не хватает. Кабина здесь капитально выхолаживается во время движения, если есть морозы. Поэтому, ребят, в обязательном порядке, покупая такой автомобиль, заложите, чтобы в кабине еще был дополнительно установлен воздушный отопитель. Иначе замерзнете. Несмотря на то, что здесь стоит дизельный предпусковой подогреватель, он работает, скорее всего, как догреватель двигателя, не спасает. У меня водитель приехал, перегнал автомобиль и заболел. Соответственно, это очень важный момент. У нас есть спальное место, спальная полка, назовем это так. Вот здесь вот такой матрасик обитый. В принципе, ничего, но с точки зрения утепления я тоже думаю, что здесь недостаточно. Ну и господа с КамАЗа, пожалуйста, поставьте подлокотник. Ну, уже у всех он практически есть. Где? Ну где подлокотник, мужики? Ну, это же прям важная вещь, то, что должно быть. Так что не будем мы с вами подробно останавливаться на исполнении кабины, потому что вы и так все прекрасно знаете. У нас здесь другая цель. Мы рефрижераторщики. Вот так. Бицуха всегда будет натренирована. Базовое шасси предполагает возможность установки сюда изотермического фургона, который представляет собой длину 6,3, ширину 2,60 и высота у нас здесь очень увеличена 2,7 метра. Объясняется это тем, что у нас большой, огромный автономный холодильный агрегат, и в обязательном порядке должно быть достаточное расстояние, чтобы кабина могла откидываться. Поэтому при закладывании такого формата автомобилей всегда получаются очень высокие фургоны. Итак, если пересчитать наши габариты 6300 на 2600 на 2700, это примерно 45 кубов по внешним габаритам. Внутренние размеры, конечно же, другие. За основу, как обычно, мы взяли самое стандартное исполнение рязанского завода фургона Центр Транстехмаш. Обшивка снаружи стен лакированная сталь, обрамление фургона и задняя рамка оцинкованная окрашенная сталь, фурнитура петель и наших дверей обычная оцинкованная сталь. Для КамАЗа это более чем хорошо, потому что большинство КамАЗов, которые нам попадаются, оснащаются фургонами либо нижегородского производства, либо еще какие-то заводы попроще. Но так как у нас перевозка фармацевтики и клиент, перед которым мы не можем ударить в грязь лицом, поэтому минимум Центр Транстехмаш. Наш фургон высокой изотермичности, 5-лепестковый уплотнитель. В качестве утеплителя используется пенополиуретан. Значит, толщина утеплителя боковых стен 60, передняя крыша двери 90, панель пола у нас 120 мм. Практически все перевозчики фармацевтики требуют, чтобы автомобиль в окончательном виде имел задние шторы из ПВХ. Для них это дополнительная подстраховка, когда открывается дверь, выгружается часть продукции, и шторы помогают немного сдержать это температурное колебание, которое регистратор температуры обязательно зафиксирует. Поэтому изначально мы это не предусмотрели, но потом позвонил заказчик и сказал: Кирилл, нам надо, чтобы мы машину забрали со шторами. Легко. Вуаля, шторы ПВХ на заднем проеме. Для доступа внутрь фургона используется вот такая большая лестница, поручень и вперед.
Внутреннее исполнение нашего фургона в оконцовке получилось вот так. Обшивка стен блокированная сталь, внутреннее обрамление оцинкованная сталь, настил пола сетчатая фанера. Для 15 евро палет здесь остается внутренняя чистая длина 6,10, ширина 2,45 и высота 2,5 метра. В пересчете это почти 38 кубов внутреннего чистого полезного пространства. Про фургон вы все уже знаете, про шасси вам давным-давно все известно. Третья важная составляющая нашего полнокомплектного рефрижератора по требованию заказчика – автономная холодильно-отопительная установка. В качестве варианта мы выбрали здесь корейский вариант холодильника, корейскую марку H-Thermo. Наша модель называется HD600. Она автономная, она работает как на охлаждение, так и на обогрев и выглядит вот таким внушительным массивным образом. Есть одна парадоксальная ситуация. Иногда стоимость автономных холодильных установок достигает половины стоимости базового шасси. Но никуда не деться, потому что очень важно при фармацевтике снижение риска потери продукции. Это как раз и обеспечивает автономная холодильная установка. Базовое шасси может быть не заведено, базовое шасси может стоять на стоянке, но ваш холодильный агрегат будет работать автономно и поддерживать любую заданную здесь температуру. По желанию заказчика здесь еще должен был предполагаться спортуголок. Мы сделали закладные, сюда можно весить турник, вот сюда можно весить брусья, штангу, это может быть станок для приседа, ну и на что ваша фантазия еще способна. На самом деле это то, что нам пришлось использовать в данном случае для усиления нашей конструкции. Вес нашего холодильника около 300 килограмм, поэтому очень важно было сделать хорошие, качественные закладные. Мы это здесь сделали. Есть еще один нюанс. Есть два температурных режима перевозки фармацевтики. Это режим +2 +8 и режим +15 +25. Так вот, чтобы перестраховаться, для режима +15-25 дополнительно мы заложили в нашем функционале наличие автономной дизельной вот такой вот красивенькой пушки мощностью 8 киловатт российского производства марки Planar. Именно она здесь будет необходима для подстраховки. Когда на улице морозы сильные и когда вам надо +15, +25 режим, то холодилка может в какой-то момент критических низких температур не справиться. А для вакцины и для фармацевтики это очень важно и критично. Поэтому здесь в обязательном порядке был дополнительно установлен автономный отопитель мощностью 8 киловатт. Его запитали прямо в бак и работает он на солярке. Снаружи наш конденсерный блок холодильной установки выглядит вот таким образом. И справа от него вы видите из рифленого алюминия сооруженную специальную защитную коробочку. Она как раз прикрывает все те выводы газа и трубок, которые относятся к нашему отопителю. Тут так вот немножко эстетики придали. Обычно в школе учителя используют указку для того, чтобы что-то показать. Но мы же в КамАЗе и будем использовать вот такую монтажку, чтобы вам показать о том, что для удобства водителя мы на торпеде установили пульт управления холодильной установкой, а также обязательное требование у всех фармацевтов – это наличие регистратора температурных данных. Корейский регистратор А1, который у нас идет с поверкой на 2 года, с возможностью распечатки чека, ленты отчета на месте о температурном режиме, пока груз везся, можно задать. И здесь возможность распечатки поминутного чека. Это очень важно. Что, надо брать документы? Ага, так. Высокотехнологичная решена была здесь задача по размещению здесь обеденного столика. Вот ни у кого такого нет. Вместо бардачка обеденный столик. Пожалуйста, тарелка, стакан, приборы, майонез,
кетчуп, я не знаю. Тогда надо еще, чтобы так, хоп, и сюда хлеб, там, я не знаю, iPad. Все кушаешь, ешь. Блин, на КамАЗ-то неплохо. Может, есть все-таки бардачок? Давай посмотрим. Что это? О, блин. О! Мужики, да это же отсек для холодильника. Ёпрст. Банка сюда влезет. Банка пива влезет, конечно. Раз, два. Сюда штуки 3 банки пива влезет. Потому что на КамАЗе есть тахограф. И, соответственно, там есть режим туда и отдыха. Короче, вынимаете, вставляете портативный холодильник и все, как вообще, как фраера. Просто ездите на КамАЗе, просто нафиг вам Скани и Вольвы с микроволновками. Нахер не надо. КамАЗ со столиком встроенным и имитацией холодильника. Все, жизнь удалась. Ага. 5 надо стукнуть. Итак, господа, давайте финализировать. У нас стояла задача собрать полнокомплектный рефрижератор на базе шасси КамАЗ 4308. Итак, перевозка фармацевтики – это базовое шасси КамАЗ 4308 с индексом 3069. Это шасси КамАЗ, у которого турбированный дизельный двигатель Cummins объемом 6,7 литра, мощностью 250 лошадиных сил, 6-ступенчатая коробка ZF, самая длинная колесная база, задняя пневмоподвеска, очень неплохая компоновка самого шасси. Здесь у нас и АБС, и система круизовой устойчивости, круиз даже здесь у нас есть, представляете, пацаны. Жидкостной догреватель двигателя, который херовенько работает, потому что мой водитель ехал и чуть не околел в этом КамАЗе. Потом он пару дней у меня провалялся дома вместе с соплями и с небольшой температурой. Наша самая длинная колесная база позволила нам сюда установить изотермический фургон рязанского завода ЦТТМ. 15 евро по лет. 45 кубов по внешке, 38 кубов по внутренним габаритам. Автономная холодильно-отопительная установка корейского концерна Hwasung. Модель называется H-Thermo HD600. Работает как на охлаждение, так и на обогрев. Для снижения рисков, естественно, здесь установлен 8-киловаттный автономный отопитель фургона, который, если что, наш холодильник подстрахует в лютые морозы, когда нужно сделать плюс 15, плюс 25. Для контроля температуры также установлен корейский регистратор температурных данных А1 с поверкой на 2 года, с принтером для распечатки чека, а также возможностью задать поминутный интервал отслеживания температуры. Все это хозяйство, такое вот с оранжевенькой кабиной, симпатичное, классное, хорошее, нашему заказчику обошлось в 5 300 000 рублей. По состоянию на дату заключения контракта это ноябрь 2020 года. В 2021 году, конечно же, стоимость будет меняться и будет меняться значительно. Металл подорожал, все подорожало, утилизационный сбор добавят, поэтому, ребят, обращайтесь, будем вам рассчитывать такой автомобиль уже на момент фактической стоимости. Полная масса нашего автомобиля 11 990. Он не попадает под платон и он может спокойно заезжать на МКАД. Грузоподъемность нашего автомобиля по ПТСу 5 тонн. Если по этим параметрам вас автомобиль устраивает, если вы хотите себе такой экземпляр, с которым надо будет еще повозиться, то мы можем для вас такой автомобиль собрать. Какая будет у вас стоять задача, тот результат мы готовы для вас сделать. Так что пишите, звоните, обращайтесь, сильно не судите, потому что не было возможности автомобиль нам помыть, он не влез просто в мойку, поэтому как есть. До новых встреч. С вами был Кирилл Сухин, пока.